Какой лук самый полезный? Красный, белый или желтый? Каждый день миллионы людей добавляют лук в супы, салаты, мясные блюда и закуски. Он кажется настолько привычным продуктом, что многие даже не задумываются о его ценности. Но что если один вид лука действительно полезнее других? Почему красный лук стоит дороже обычного? Есть ли реальные преимущества у белого лука? И правда ли, что привычный желтый лук остается чемпионом по содержанию полезных веществ? Сегодня мы разберемся, чем отличаются самые популярные виды лука, какой из них считается наиболее полезным и как получить от него максимум пользы. Возможно, после этого видео вы начнете смотреть на обычную луковицу совершенно иначе. Лук – растение с древней историей. Лук сопровождает человека уже несколько тысяч лет. Его выращивали еще в древних цивилизациях Египта, Греции и Рима. Археологи находили изображения лука на стенах древних сооружений, а в некоторых культурах его даже считали символом жизни и долголетия. Причина такой популярности проста. Лук хорошо хранится, растет во многих климатических условиях и содержит множество природных веществ, которые помогали людям переживать долгие зимы и периоды нехватки свежих продуктов. Почему лук считается полезным? Главная ценность лука заключается не в витаминах. На самом деле гораздо интереснее содержащиеся в нем природные соединения. Среди них антиоксиданты, флавоноиды, соединения серы, природные фитонциды. Именно эти вещества помогают защищать клетки организма от повреждений, участвуют в поддержании иммунитета и придают луку его характерный вкус и аромат. Чем насыщеннее цвет лука и чем ярче его вкус, тем больше обычно содержится некоторых полезных соединений. И здесь начинается самое интересное. Желтый лук – незаметный лидер. Когда речь заходит о пользе, многие сразу вспоминают красный лук. Но исследования показывают, что обычный желтый лук часто оказывается одним из самых богатых источников полезных соединений. Именно в нем содержится большое количество кверцетина, природного антиоксиданта, который активно изучается учеными. Желтый лук обладает более насыщенным вкусом и ароматом, поскольку содержит больше сернистых соединений. Поэтому во многих случаях именно он считается самым концентрированным по содержанию полезных веществ. Это настоящий рабочий лук, который многие недооценивают. Красный лук яркий и особенный. Красный лук легко узнать по фиолетово-красной окраске. Именно цвет делает его особенным. В красном луке содержатся антоцианы, природные пигменты, которые также присутствуют в чернике, ежевике и некоторых сортах винограда. Эти вещества относятся к антиоксидантам и придают овощам и фруктам яркие оттенки. Кроме того, красный лук часто употребляют в свежем виде, поскольку он менее резкий и имеет слегка сладковатый вкус. Поэтому многие полезные вещества сохраняются без тепловой обработки. Если вы любите салаты, красный лук становится отличным выбором. Белый лук – самый мягкий. Белый лук отличается более нежным вкусом и сочностью. Его часто используют в свежих салатах, соусах и блюдах средиземноморской кухни. Однако по содержанию некоторых антиоксидантов он обычно уступает красному и желтому луку. Это вовсе не означает, что белый лук бесполезен. Он также содержит витамины, минералы и фитонциды, но его главная особенность – мягкий вкус и легкость употребления. Многие люди, которым не нравится резкость обычного лука, предпочитают именно белые сорта. Так, какой лук самый полезный? Если говорить о содержании полезных веществ в целом, первое место чаще всего занимает желтый лук. Если учитывать содержание антоцианов и употребление в свежем виде, лидером становится красный лук. Белый лук выигрывает по мягкости вкуса и удобству использования. Поэтому правильнее задать другой вопрос. Не какой лук самый полезный, а какой лук вы будете есть регулярно. Потому что даже самый полезный продукт не принесет пользы, если он редко появляется на столе. Как лучше употреблять лук? Здесь существует несколько простых правил. Первое.
Часть полезных веществ чувствительна к длительному нагреванию. Поэтому свежий лук сохраняет больше природных соединений. Второе. После нарезки желательно оставить лук на несколько минут перед приготовлением. За это время активируются некоторые биологически активные вещества. Третье. Сочетание лука со свежими овощами делает рацион более разнообразным и помогает получать больше растительных соединений. Четвертое. Не нужно считать лук лекарством. Это обычный продукт питания, который может быть частью сбалансированного рациона. Интересный факт. Когда ученые сравнивали различные овощи по содержанию антиоксидантов, лук регулярно занимал весьма достойные позиции. При этом он остается одним из самых доступных продуктов в мире. Иногда самые полезные вещи находятся совсем рядом и стоят гораздо дешевле модных суперфудов. Заключение. Итак, если подвести итог. Желтый лук часто считается самым богатым источником полезных соединений. Красный лук ценится за антоцианы и мягкий вкус. Белый лук отличается нежностью и сочностью. Каждый вид имеет свои преимущества. А какой лук чаще всего используете вы? Красный, белый или желтый? Напишите об этом в комментариях. Очень интересно узнать ваши предпочтения и семейные рецепты. Если вам нравятся такие спокойные и познавательные истории о растениях, овощах, фруктах и дарах природы, подписывайтесь на канал Лесное дело. Здесь мы вместе открываем удивительные свойства привычных вещей и узнаем то, что часто остается незамеченным в повседневной жизни. Спасибо за просмотр и до встречи в следующем выпуске.